ночей от января до января. Березок тонких зябли ручки на ветру, и клены головы качают поутру. Закружила, закружила белая метель, застелила, застелила белую постель, шелком белым все укрыла, кружево развесила, а на сердце так светло и чисто, но душе вроде не спится, она рвется, словно птица, в самую метель. Что-то голос сегодня нет. Чего-то жду, то лето, то снега, а жизнь бежит, а жизнь течет, как быстрая река. И вот уже зима, зима, и в голове метель метет. Мою тоску, мою печаль сугробы заметет. Точно в голове мела закружила. Закружила белая метель, застелила, застелила белую постель, и шелком белым все укрыла, кружева развесила, а на сердце так светло и чисто, и душе вроде не спится, она рвется, словно птица, в самую метель. Спасибо. Я хочу прочесть ложные мифы о русских. О ком спрашивает? О русских ложных мифах. Мы повсеместно слышим утверждение, что каждый русский – это просто пьян, что к пьянству издревле имел влечение, коль в это верят, значит дело дрянь. Но на Руси попоек не бывало, мы не сажали в прошлом виноград. Народу меда за уши хватало, и без вина веселью был он раб. Вино в лечебных целях лишь служило, и редкий гость знавал сию награду. Вы вспоминайте, как все это было. Наш царь Олег привез его с Царьграда. Хоть на Руси нередко пировали, гостей всегда достаточно у нас. Но в чашу выпивоха раков клали. Излюбленным напитком был наш квас. Его не просто люди раньше пили, им поддавали в русской бане пара, его на тело для здоровья лили, потом к реке бежали от угара. В пример Европе с водкой жились поздно, а против пива билось духовенство. Питье спиртного ограничив Грозный, провозгласив народное степенство. И люди знают, массово в Руси зарок давали против алкоголя. Стакан вина, бывало, не спроси. Пред въездом к нам пивали чай, не более. Так почему же пьянство русских стало излюбленным мотивом анекдотов и тем
непонятной заботой. За что хмельная испокон Россия по литрам выпитой на душу водки распята пьянством на кресте Мессии меж стран державных, стоя посередке. И этот миф – модель для поведения и оправдания всяческих излишеств вредит всем русским сильно, без сомнения. Миф этот – ложь о нас, и нам он лишний. Еще есть духа русской неопрятности, что наш мужик всегда не чесан и не брит. Он нам приносит только неприятности и миру внешнему о многом говорит. В России ж бани существуют с древних лет. Привычка мыться не с Европы началась. И чистоте мы дали первый обед. И палить веничком в России было всласть. Европа модная не знала гигиен. Привыкла бани развращением считать. И потому она опрятности взамен духи придумала, чтоб тело не вонять. Пусть раньше европеец был неплох, в своей прическе он имел рассадник блох. Мужик же русский, хоть не барин, не артист, но под своей простой рубахой телом чист. Нас, неопрятных, Запад осуждает, а ведь потребность в чистоте привили мы. И вся история моей родной страны бесстыдный миф о русских отвергает. Ну еще одно давай. Говорят, что русский не готов трудиться, что в роду у русских беспробудна лень. Так хорошим людям думать не годится. Зря бросают вольно на народную тень. На Руси и прежде с малых лет учили труд любить. Он Богом был благословлен. Или мы нарочно домострой забыли, или потерю чести возвели в закон. Постарайтесь вспомнить, сколько Русь сжигали, сколько от нашествий мы перенесли. Можно подсчитать ли, сколько разоряли. Русь всегда трудилась, и не за рубли. Кто парчу готовил, сукна, платья, камки? Кто ловил лисицу, норку, соболей? Добывал железо, золото и камни, разводил баранов, коз и лошадей. А дворцы кто строил? Терема и верфи. Кто товары оптом к ним перевозил? Кто детей рождая приводил их в церкви? Кто в опасных шахтах уголек грузил? И в натуре русских покорять пространство. Вспомним про походы Ермака в Сибирь. Как мы охраняли наше государство и распространяли в глубину и вширь. Факты говорят нам, миф о русской лени без стыда позорит нацию мою. За долги забытья набегают пени. Русь моя, родная, как тебя люблю. И Спасибо. маленький поднимайтесь. Пожалуйста. Вы будете? Нет, я не буду. Тогда, ну-ка, друзья, давайте сюда. Да. Хорошо? Правильно? Да, завтра. Да. День моей матери, 90 лет, как родилась моя мамочка, и уже ее нет с нами. И мой внук, которому в этот же день 18 лет, да мы так же внук. Ну, я, наверное, начну с матери, о которой скучаю.
Маме, смотрю я в зеркало и вижу отражение. Я маминой улыбкой озарюсь. Похожая во всем, я словно повторение. На маму так похожа, и этим я горжусь. Ее давно уж нет, но в памяти живая, родная, милая старушка для меня. Я мамочку всем сердцем прижимаю, в ней столько нежности и ласки, и огня. Стареет тело, но душа пылает любовью к детям, внукам и родным. И вечно память о тебе живая, во мне живешь ты сердцем золотым. Вот маленькая зарисовка, это я шпаргалку не ту взяла, ну, про Новый год. Новый год, взрыв, петарды, веселье. В Новый год так бывает всегда. Спят на эллингах белые яхты, не расправив свои паруса. Снятся сны, что стоит время в вахте, а соль ждет его в небесах. И еще последнее, небольшое значит, после зимы у нас что идет? Весна. Написано там, Это у меня от книжки Еребоса дали слово. Зима. Прошла зима. Зима прощается и плачет, слезу сосулицу не вратит. Ведь ничего она не значит. Весну на смену пригласит. Весна пришла, весна кругом. Ворвалась в души, в окна, в дом. Порывом ветра все сметая, сердца замерзшие растают. И души настежь распахнутся, любовью сладкой нальются, и музыка звучит вокруг. А крылья за спиной вдруг расправятся, стремятся ввысь. Любовью ты своей гордись, она дается нам от Бога. Не светлая идет дорога, умей ты ею дорожить, когда тебе с ней долго жить. ну а он чего Даю сказал? слово про зиму, пусть Ну, давайте зиму, Пусть город это ясно, рассказывает. давайте. Всё, Что такое зима для нас? Это сентябрь, декабрь, январь, дожди идут, там грозы, волны и прочее. Когда приехал сюда, в Советский Союз, первая зима, мы ждали, когда будет вот эта зима, снег, потому что никогда не видели. И тут скоро увидим. И все ждем, и нет. Один прекрасный день, утро, смотрим в окно, встали, смотрим в окно, и все белое. Я говорю, ребята, зима! И все кинулись туда, на улицу. Вот в фильмах видели, как делали вот эти шарики, кидают. А там и стройка была. И берут эти снежки, кидают друг в друга, а там камни. Потому что, камни вот эти кидают. Ну ничего, кому-то по голове, кому-то вот это. Но все очень рады. Фотографировались сколько могли, чтобы эти фотографии отправить на родину своим, чтобы видели, как мы по-настоящему это самое играем за снег. Через полгода поехали в Санкт-Петербург, тогда назывался Ленинград. Поехали в Ленинград, очень рад, потому что Ленинград это такой город героический, исторический. И приехали туда, а там минус 35 градусов. Думаешь, что такое? Я уже не хотел никуда идти. Но сказали, ну ладно, надо сюда все-таки приехали издалека, самолетом отсюда туда и прочее. И пошли, попали в Эрмитаж. Мы смотрим все это. Я любитель изобразительных искусств, смотрим на всю эту красоту, и мне лично показалось, что это вообще чудо какое-то. Конечно, замерз, страшно замерз. Руки, ноги, нос. Но я такой доволен был, потому что мы сфотографировались. Эти фотографии меня отправляли туда,
к себе на родину своим и расскажем, как были там. И вот Советский Союз, страна, с которой мы дружим, вот такой, а это мы здесь, и видим всю эту красоту, и хотим передать вам все это. И очень такое глубокое, красивое впечатление и очень хорошие воспоминания о Советском Союзе и о русских людей, многонациональных народ Советского Союза. И это для меня очень большая радость до сегодняшнего дня на душе. Дмитрий Бахеев, поэт. Все поэты. Поэт. Ну, во-первых, добрый день, добрый вечер. Я хочу отчитаться за свою работу. Месяц еще не кончится, 2 дня, да? Ну, 8 встреч мы провели вообще в области, в городе и в области. Встречались с людьми, детский дом «Ментарик», морская пехота, на 2 кораблях побыли, в больнице были однолетние, пели песни, читали стихи. Вот. Так что работа проведена неплохо. Молодцы. И сразу пользуясь этим моментом 1 числа, в 17 часов на Комсомольский дом ветеранов. Милые мои, я вас всех приглашаю просто. Придите, поддержите меня, во-первых. И нас 1 числа, 1 декабря, в 17 часов дом ветеранов на Комсомольске, где в госпитале сразу вот новое здание. 17 часов. Ну вот, мы хороший концерт провели, это самое, День матери большой. Ну как отголосочек, я вам сейчас зачту. Девочки, Внимание. вы все мамочки, бабушки, мои дорогие, с праздником вас. Пусть так любит жена, и откажутся дети. Самый преданный друг за копейку продаст. Но один человек на свете никогда в этой жизни меня не предаст. Все даст, взамен ничего не попросит. И да что там любовь, жизнь готова отдать. Да светится то имя, которое носит в мире самая верная женщина. Мать. Вы не переговорить. Голос на каком месте. Я когда командовал раньше, чайки, когда крикнул, чайки, он не даст, который соврать, чайки в море улетали сразу. Люди, любите матерей. С годами осознанно стал понимать, что самая верная женщина – мать. Какой бы ни была ваша жена, никто так не сможет любить, как она. Лишь только ее неземная душа все всегда будет в вас узнавать, малыша. Лишь только она будет вам позволять совсем ей внимания не уделять. А если исчезнут на год, да что гадать, никто, так как мама, не будет вас ждать. Она не покинет вас и не предаст. Лишь мать за дитя свою жизнь отдаст. Никто так на кладбище не голосил, как те, кто покойных под сердцем носил. Я любящих женщин и я любящих жен не хочу обижать, а просто прошу матерей уважать. Ну и идет. Это сегодняшнее буквально. Давай. С новым 2018 годом. Год петуха, прощай надолго. Побудка звонкая не играй. И пусть небесная дорога ведет тебя в куриный рай. На смену ждем другие знаки. В срок приготовилась земля. Мы дружно встретим год собаки под звон цветного хрусталя. Уж бьют кремлевские куранты, а наши дамы рядом, вот. И мы все те же лейтенанты. И с нами наш российский флот. И с нами долг и честь и вера. И с нами вновь Таврида Крым. А мы привычкой флебустьера, собаку быстро усмирим. И тишина, никто не лает. И ель нарядная горит. А Путин снова поздравляет и очень сладко говорит. Не речь, а сумма междуметий. И мысли сказочных полет, как Александр, который 3-й. Он любит армию и флот. А рядом, вызовы бросая, Европа вся пошла в разнос. Шумит английская борзая, и злобно лает польский пес. Как мне отстать от общей гонки? Как мне плеснуть змеиный яд? Злоб прибалтийские баллонки на Русь палает, норовят. Уймите жалкие кликуши, Русь говорит, не согреши. Вам не помогут наши Ксюши и либералы-торгаши. Ведь мы, надежда обретая,
Расслышим, бьют колокола. Зная, неприступна Русь святая, стоит, как древняя скала. И что нам знаки зодиака? Мы покусали мастера. Всех с Новым годом, год собаки. Бокалы сдвинуты. Ура! Медсестры. Медики — это как бы ваш работа. Ну, все вы знаете, я был в кардиоцентре, делали операцию, и там вот я буквально, родилась, что ли, разговаривали с ним. Можно я прочту? Давай. Крик души медсестры, лидером Единой России. Я камень ваш бросаю огород, в красивых галстуках тупые остолопы. За что вы так не любите народ, кормящий ваши праведные жопы? Я кто? Я рядовая медсестра, живу, кормлю детей на 10-300, и нет уже надежды на Христа, все чаще вспоминают коммунистов. Учитель, врач, там гордость и почет, передовик завода, честь и слава. И на курорт, и в санаторий каждый год страна своих рабочих посылала. А я сижу и плачу, как мне жить? Я не лентяй, я гражданин России. Учу детей я родину любить. Но вот за что, я им объяснить не в силах. До пенсии отец мой не дожил. Кормил семью, не выдержал нагрузки. И в пенсионный фонд всегда платил. Где его деньги? Детям хрен вам русский. А мама, 2 инфаркта пережив, детей учила нашей русской речи. В итоге кукиш с маслом получив. За что нас государство так калечит? Святые глазады наш народ сдает копейки детям на спасение. А батюшка наш жить и нам поет, желает всем вселенного терпения. Дочурка хочет петь и танцевать, учиться в школе на одни пятерки. Ну что ей мама-медик может дать? Раз в месяц мясо? Как же это горько. Могучая, великая страна, ты непоколебимая держава. Так что же ты не ценишь ни хрена простых людей, создавших твою славу? Погоди, Надежда, сейчас потом. Надежда Серпионова. Серафимовна. Ой, фу, Серафимовна. Я не говорю, что вы какая женщина. Серпионова. Питание родителям и детям. Родители-курильщики, бросьте курить. Помогите себе и детям жизнь продлить. Не засоряйте среду вашего обитания, не будьте причиной детского страдания. Когда вы бросите дрянь с никотином курить, вашим детям будет радостнее жить. Сходите с ними погулять, легче будет задачи решать. В России проходит год литературы, не читайте им брошюры Муры. Возьмите произведения Крылова, Чехова, Лескова. Прочитайте Лермонтова, Пушкина, Шмелева. Читайте детям русские былины и сказания. Прививайте любовь к рассудительному знанию. Это поможет им прилежными быть и добросовестно все уроки учить. Расскажите детям о Святой Руси, чтобы лучше знали историю России, как Александр Невский веру правды защищал, а советский солдат ни пяди земли врагу не отдал. Учите мальчиков мужеству и терпению, а девочек кротости и смирению. Прочитайте послание об идеале любви, чтобы дети любовь в сердце своем берегли. Добродетель учил нас Иисус Христос, за наше мироразумие крест спасения нес. Читайте, чему учит премудрость святая, просвещайте детей, время свое отдавая. Не ищите счастья, где нигилизм, отложите в сторону глупый дарвинизм. Пусть дети знают, что такое генетика, расскажите им о русской фонетике, помогите детям познать ботанику, пусть знают химию, ее органику, чтобы урожай хороший был и к здоровью не вредил. Помните, надежда силы жизни умножает, а песня строить и жить помогает. Радость и вера детям помогут учиться, а повзрослеют, будут добросовестно трудиться. Пойте детям чаще о родной отчизне, не стремитесь к пьяной тризне. В православный храм детей своих водите, дружно, радостно и счастливо живите.